Наш плодородный дивный край, полей прекрасных бесконечность. Быть может, здесь земной тот рай, где единятся миг и вечность. Мы землю сердцем и душой возделываем год от года, но все ж трепещем пред большой хозяйкой наших дел, природой. А нрав ее бывает крут, ведь у нее свои заботы, но есть земля. И есть наш труд, и есть любовь к своей работе. И наше дело — это бой. Волненье, радости, удачи — так правда, может, не любой. А мы не можем жить иначе.